До нас в студию завитав керевник громадской организации мою гидность» Андрей Миколаевич Белозеров. Это новая организация, только не створена, И сейчас мы про ней поговорим. Андрей Николаевич, расскажите, пожалуйста, кто входит в вашу организацию, сколько у вас соратников, почему такое название «Честь имею» и также от чего она возникла? Во-первых, добрый день. Хотел бы поприветствовать всех телезрителей и выразить благодарность телеканалу за то, что дали возможность рассказать о нашей организации. Наша организация, как уже было сказано, возникла совсем недавно. Название ⁇ Честь имею ну, ⁇ наверное, оно возникло не случайно, потому что именно честь и честность, как мы считаем, это те качества, которые имеют самый большой дефицит на сегодня в нашем обществе. Соратников у нас пока что немного. В организации состоит 15 человек, но я думаю, что со временем наши ряды будут пополняться неравнодушными гражданами. А причины, которые заставили нас, побудили нас создать эту организацию, наверное, к сожалению, это были те события, которые совсем недавно произошли, произошли в нашем городе и, к сожалению, продолжают происходить на территории Донбасса. К сожалению, наверное, именно слабость, некомпетентность, скажем так, нашей местной власти, по нашему мнению. Власти на местах, оторванность этой власти от людей привели к тому, что многие из наших граждан просто, скажем честно, запутались. Запутались в политических лозунгах, запутались в политических обещаниях. И, к сожалению, мы получили волну, назовем это правильно, волну народного гнева, которой воспользовались определенные круги, мы получили прямое вооруженное противостояние наших сограждан. Вот одна из основных целей нашей организации – это то, чтобы этого больше никогда не повторилось. Автомат никогда не был и не есть средством убеждения людей. Мы в этом твердо уверены, мы приложим все усилия, чтобы на нашей земле воцарился мир. Организация зарегистрирована. Организация зарегистрирована. Организация общественная и значит отражает какие-то общественные чаяния, желания каких-то реформ, изменений, а какие цели и задачи перед вами стоят. Значит, основных целей и задачи несколько. Значит, ну первое это формирование гражданской активности у нашего на населения и участие граждан в местном самоуправлении, то есть это контроль и участие граждан за исполнением избирательного законодательства, mm -hmm. за деятельность уже избранных наших органов самоуправления. Естественно, целью и задачей нашей организации является контроль за коррупционными проявлениями, mm -hmm. которые, к сожалению, имеют место и в правоохранительных органах, и в органах местного самоуправления. Большая сфера деятельности, я думаю, нам предстоит в сфере ЖКХ, поскольку и тарифы, которые на сегодняшний момент должны платить наши граждане, вызывают вопросы. Много вопросов. Да, в сфере их формирования. Вот. Главное, мы хотим показать гражданам нашего города, что без их участия, без их участия, Невозможно нормальная, честная, справедливая деятельность ни одной из ветвей нашей власти. Если мы не будем их контролировать, если мы не будем пытаться участвовать в этом процессе, на сегодняшний момент честных отношений не получится. Понятно. Кого вы хотите видеть в своей организации? В своей организации мы хотим видеть всех граждан нашего города которые имеют активную гражданскую позицию, которые готовы работать, которые готовы прилагать свои усилия для того, чтобы жизнь в нашем городе стала честной, угу. а следовательно, она будет лучше. Андрей Николаевич, задачи поставлены. Как, каким путем вы собираетесь их проводить в жизнь и также о ближайших планах? Проводить в жизнь свои задачи общественная организация может на сегодняшний момент только одним путем это метод общественного контроля. Поэтому по всем избранным нами направлениям мы собираемся, естественно, во взаимодействии с нашим руководством, с нашими местными органами власти осуществлять контроль их деятельности. Как бы одна из наших инициатив, которую мы заявляли в самом начале, это была аттестация наших государственных служащих наших служащих э, органов местного самоуправления, uh -huh. ну, в связи с тем, что мы как бы имеем, я думаю, моральное право полагать, что некоторые из них не совсем выполнили те, ту присягу, которую они давали uh -huh. нашему государству, поступая на этот должность. Э, к сожалению, пока что эта инициатива, скажем так, не поддержана uh -huh. нашими гостями. Но если вы видели плакаты, которые стоят на входе из полком, uh -huh. Это мы их размещали. Вот. Ну, всего лишь три человека изъявило в городе Славянске пройти общественную Люстра. аттестацию. Ну, я бы не называл это люстрацией. Угу. По одной простой причине, что даже закон об очищении власти, который в первом чтении угу. принят нашими народными депутатами, не содержит такого понятия. Там есть понятие перевирка, то есть проверка. Понятие люстрации не выписано даже в этом законе. Ну, вот. На сегодняшний момент есть абсолютно законная вещь аттестация. Вот. Другое дело, что есть сроки проведения этой аттестации. Вот. Главное... Они есть. Они есть, да. Но, к сожалению, эта аттестация проводится раз в три года. В 2013 году все наши служащие добросовестно ее прошли в ноябре месяце. Вот. Поэтому как бы, законных оснований на сегодняшний момент ее провести нет. Но мы пытаемся как бы, убедить. В наш кабинет министров, в нашу Верховную Раду о том, что неплохо бы было ввести... Необходимость есть такая. Да, ввести такое понятие, как внеочередная аттестация. И самое главное, самое главное, чтобы к этой аттестации были допущены, опять же, члены нашей громады, то есть представители общественных mm -hmm. организаций, которые бы, участвуя в работе аттестационных комиссий, могли, во-первых, mm -hmm. оценивать работу наших государственных служащих, должностных лиц, во-вторых, доносить как бы, результат этой оценки mm -hmm. до общественности, ну и таким образом контролировать их деятельность. Потому что каждый чиновник, если он будет знать, что он будет отвечать не только перед своим руководством и перед своими коллегами, из mm -hmm. которых на сегодняшний момент состоит состав этих администрационных комиссий, но еще перед, скажем так, теми, кто дал ему этот власть, то есть перед громадой, наверное, многие будут более осторожны в своих действиях, в высказываниях. И я думаю, телезрителям будет интересно, каким образом общественная организация и общественность будет проверять профессионализм чиновников? Давайте будем честными. Общественность в данном случае она не будет проверять, угу. вот. Но ведь аттестация любого чиновника проводится с целью подтверждения соответствует данный человек свой уровень профессионализма данного человека, соответствует ли он тому, что он может успешно выполнять свои должностные обязанности. Мы, к сожалению, зачастую слышим от чиновников, что ну, мы не понимаем, в чем, в том, что собираемся проверить. Поверьте мне, на сегодняшний момент очень много профессиональных людей, которые понимают и в области ЖКХ, и в области строительства вот на сегодняшний момент мы предварительно пока что, но достигли договоренности с Павелом Анатольевичем Придворовым, что он позволит нам осуществлять гражданский контроль, проектно-сметной документации, которая будет разрабатываться в городе. и Для чего? Для того, чтобы не возникало таких казусов, чтобы смета, которая попадает, например, в Министерство экономики, в результате проверки увеличивается в разы. То есть не на порядок какой-то цифры, а в разы. То есть, с одной стороны, это может быть как бы в торопях, ошибкой. С другой стороны, это может быть, скажем так, заведомо да, внесение каких-то ложных фактов с последующим попыткой изъять эти деньги из кармана народа и обратить на собственные нужды. Вот. Поэтому, поверьте мне, профессионалов достаточно. Вот. И самое главное, самое главное, чтобы власть открылась и позволила нам это сделать. То есть мы не говорим о том, что мы будем аттестовать людей по принципу, там, сколько раз он там вышел на митинг и на какой митинг. Нет, мы сейчас должны немножко отойти от этого. Но если, я повторюсь, если чиновник допускает явные ошибки, поверьте, они могут быть выявлены. На первый раз он может быть предупрежден. Но если это система, наверное, эту систему нужно ломать. И участие в работе вот таких вот аттестационных комиссий общественности, профессиональной, повторяю, общественности. То есть если это образование, значит, там должны от общественности входить профессиональные mm -hmm. педагоги, имеющие опыт имеющие, скажем так, вес в этой структуре. Поверьте, у нас много до до достойных учителей, педагогов в городе. Если это, э скажем так, ЖКХ или строительная область, поверьте, у нас достаточно много хороших профессиональных строителей, которые тоже профессионально проверят это все. Вот. Поэтому не нужно бояться этого контроля. Я так думаю, что он будет выгоден обоим сторонам. Украина опять накануне выборов. Как вы относитесь к выборам? Какими бы хотели видеть их результат? И если говорить о славянске, то здесь еще под вопросом да, выборы мэра. К выборам, как любой гражданин, ну, если вы спрашиваете о а мнении нашей организации, ну, наверное, может быть, эти выборы несколько, мы считаем их несколько преждевременными. Потому что, с одной стороны, создалась необходимость э, реформы нашего высшего органа власти, то есть Верховной Рады. Э, с другой стороны, мы понимаем, что за такой короткий срок, э, наверное, качественно провести эти выборы не удастся. Чего бы мы хотели прежде всего? Нам бы очень хотелось, чтобы в результате этих выборов наши граждане все-таки выбрали на роль менеджеров нашей государственной власти, прежде всего профессиональных людей. Прежде всего тех людей, которые могут управлять государством, исходя не из личных интересов, не из партийных интересов, а прежде всего исходя из интересов всего нашего общества. Учитывая сложность нашей сегодняшней ситуации в стране, это должны быть очень... Холодные умы угу. и очень горячие сердца. И самое главное, чистые руки. Поэтому, выбирая кандидатов, хотелось бы сказать, что мы должны выбирать кандидата не по величине продуктового пакета и не по величине гуманитарной помощи, а по его профессиональным качествам. Вот это наше мнение. Что касается местных выборов. Ну, к сожалению, насколько мы обладаем информацией, законопроект о проведении досрочных выборов в местные органы власти, к сожалению, не нашел поддержки пока угу. что. Ради поэтому говорить о них рано. Что касается выборов мэра, к сожалению, тоже на сегодняшний момент этот вопрос до конца не есть. Открытый вопрос остается? Да, вопрос пока остается открытым. И я думаю, что об этом пока говорить рано. Естественно, мы однозначно будем участвовать наши представители и в работе избирательных комиссий. Мы будем проводить разъяснительную работу среди населения. Возможно, члены нашей организации будут работать в каком-то предвыборном штабе какого-то кандидата, которого мы посчитаем нужным поддержать. Опять же, на первый план будут выходить только критерии профессионализма этого человека. Угу. Город Славянск пострадал во время необъявленной войны. Люди ждут помощи сегодня. Множество общественных организаций уже подключились к этой работе. А ваша организация, моя гидность, берет ли участие в восстановлении города или оказании помощи гуманитарной? Да, конечно. Любой нормальный человек на сегодняшний момент не может равнодушно относиться проблемам нашего города и проблемам тех людей, которые в нем живут. Скажем так, возможности наши не безграничны, но кое-что мы уже сделали на сегодняшний день. На сегодняшний день мы помогли нашей школе искусств города Славянска произвести ремонт кровли над актовым залом. Вот. Кровля отремонтирована, сделана нормально, школа довольна. Вот. На сегодняшний момент наша организация осуществляет вот целевую, скажем так, шефскую помощь двум семьям беженцев. Это многодетные семьи, которые перемещены к нам, переехали к нам из Луганской области. Вот, то есть мы обеспечили их жильем, обеспечиваем их продуктами питания, обеспечиваем устроили, скажем так, детей в школы, помогли устроить детей в школы. И будем дальше помогать. Кроме этого, значит, на сегодняшний момент, опять же, руководство города высказало пожелание, что необходима будет помощь именно людей в вопросах восстановления жилья. Мы обратились к нашему исполняющему обязанности городского головы, придворову Павла Анатольевича, о том, что мы готовы на общественных началах безвозмездно профессионально участвовать в восстановлении любого объекта, который нам поручен. То есть это будет рабочая сила, я да, так понимаю. Да. Не только рабочая сила, мы можем, как бы я уже говорил, мы можем проводить, в принципе, весь комплекс работ. То есть угу. есть люди, которые нас поддерживают. То есть мы можем и сметы составлять, мы можем и инженеры их осуществлять, мы можем и рабочими руками крышу крыть, как я уже сказал. То есть любое дело по плечу, если за него берутся нормальные, честные люди. Андрей Николаевич, ну, у вас сейчас есть возможность сказать телезрителям несколько слов, может быть, что бы вы хотели добавить? Единственное, что бы я хотел добавить, уважаемые сограждане, если мы хотим изменить нашу жизнь, мы должны в этом участвовать. Должны в этом участвовать прежде всего не словом, а делом. Поэтому если вы увидели в том, что мы вам сегодня показали какие-то конструктивные моменты, пожалуйста, обращайтесь к нам. Мы готовы к приему членов, мы готовы слышать ваши идеи. Нам нужна ваша помощь. Большое спасибо за внимание. Как вас найти? Поки що по мобільному телефону, к сожалению, офісом ми не обладаємо. Мобільний телефон 099-907-8015. Со временем, я надеюсь, будет и офис. Спасибо, офіс. Спасіба, Андрій Ніколаевич. А телеглядачам нагадую, у нас в студії гостем був керівник громадської організації Маю гідність Андрій Миколаївич Белозьоров. Дякую за увагу.